Дисклеймер. Все, что сказано в этом видео, является исключительно моим мнением. Мое мнение может не совсем совпадать с вашим. Приятного вам просмотра. Сегодня я хочу составить свой собственный топ-10 самых недооцененных моментов между Чонгуком и Тэхёном. 10 место. Это так громко. Случилось тело к телу. Девятое место. Умоляю, Чонгук так нежно подхватил бедра Тэхёна. Прямо сейчас на моем канале на Бусти вышла новая статья на тему «Секретные слова Тэхёна для Чонгука». Неужели это правда? Чтобы прочитать эту статью, а также многие другие, которые там уже были опубликованы, вам необходимо подписаться на мой канал в Бусти. Ссылка на мой канал, на Бусти и канал в Telegram будет в описании этого видео, а также в комментариях. 8 место. Особенные улыбки для особенного человека. Седьмое место. Пощекотал коленку своему парню. Шестое место. Поведение пары. Что вы делаете с нашими сердечками? К концу тура расстояние между этими двумя исчезнет окончательно. Пятое место. Чонгук играет с огнем. Четвертое место. Тэхён может его объездить Чонгука при всех, потому что можешь себе позволить. Третье место. Новости. Финальная речь Тэхёна. Сегодня наша 13-я годовщина, и спасибо вам, что пришли на этот концерт BTS, чтобы отпраздновать ее вместе с нами. Я был очень взволнован, потому что наш последний концерт в Пусане был еще до всех этих событий, и теперь мы снова собрались вместе. Я знал, что вы все многого ждали от нас, и мы тоже думали о том, что обязаны оправдать все ваши ожидания. Хотя я и не уверен, удалось ли нам полностью соответствовать ожиданиям фанатов. Нам было так приятно видеть вас, и я очень надеюсь, что в следующем году мы снова сможем встретиться вот так же. Я так долго ждал этого момента и безумно по вам скучал.
А еще мы хотим продолжать создавать музыку вместе с фанатами еще очень долгое время. Барахэ. Финальная речь Чангука. Все уже сказали столько замечательных слов, что я даже не знаю, что еще добавить. Прежде всего, сегодня на концерт пришла моя мама. Думаю, ей будет приятно, если я упомяну ее, так что... Мам, Ты смотришь? уверен, ей это понравится. Надеюсь, тебе нравится концерт. И еще, пока мы здесь, на Арирен-Канбасан, я снова осознаю, как быстро летит время. После нашего камбэка мы успели провести тур по Северной Америке, а теперь снова стоим здесь, и мне кажется, что время пролетело в одно мгновение. Иногда мне хочется запомнить все до мельчайших деталей, но бывают моменты, которые со временем стираются из памяти. И я уверен, что когда этот концерт закончится и пройдет какое-то время, я тоже не смогу вспомнить каждую его деталь. Думая об этом, я понимаю, что хочу еще лучше сохранить в памяти все то время, которое мы провели вместе. Я должен постараться запечатлеть этот момент в своем сердце и в своей памяти. Спасибо вам огромное за то, что разделили с нами такие драгоценные мгновения. Мы и дальше будем стараться изо всех сил. Как уже говорили раньше, мы очень хотим продолжать делать все это вместе с вами еще очень долго. Большое вам спасибо. Мы будем работать еще усерднее. Я очень сильно вас люблю. Возвращайтесь домой безопасно. Огромное спасибо. К концу тура мы дождемся подобного. После концерта Тэхён, Юнги, Намджун, Хасок и Джин посетили Яньянг-Балгаджиба Санджип, известный ресторан в районе Гвангали-Бич в Пусане, популярный как среди местных, так и среди туристов. Главное блюдо здесь – йоаньин-пулькоги, тонко нарезанная говядина, приготовленная на гриле. Именно ради него сюда приходят, и именно он сделал ресторан известным. Находится рядом с пляжем Гвангали, в районе Суэнгу, в пешей доступности от набережной и моста Гванган. Попасть можно без проблем, но вечером и в выходные часто бывает очередь. Ожидание обычно недолгое, так как столы освобождаются достаточно быстро. Атмосфера шумная и оживленная, типичная корейская мясная закусочная. Много людей, активная подача, простой интерьер, без акцента на дизайн. Основной фокус – еда и быстрый оборот столов, а не комфортный долгий ужин. Судя по фото, парням все очень понравилось, а Тэхён, как всегда своей милотой, поразил милую женщину и подарил ей огромное количество своей любви. Внимание на взгляд Чангука. Для одного из образов на вчерашнем концерте Тэхён выбрал куртку Fox Fur Jacket от бренда Александр Акхалкацишвили, одна из тех вещей, которые сразу притягивают взгляд. Модель выполнена из искусственного меха глубокого коричневого оттенка и отличается объемным укороченным силуэтом, высоким воротником с ремешками и двухзамковой молнией, позволяющей менять посадку. Особый характер куртки придают диагональные линии меха, создающие выразительную архитектурную форму. Изначальная стоимость куртки составляет $1395, однако сейчас на официальном сайте ее можно приобрести по сниженной цене $975. Бренд Александр Акхалкацишвили основан грузинским дизайнером Александром Ахалкацишвили
и считается одним из самых узнаваемых модных проектов Восточной Европы. Эстетика строится на деконструкции, асимметрии, архитектурном крое и скульптурных силуэтах, которые сочетают футуристичность и минимализм. Для него характерны корсетные жакеты, асимметричные блейзеры, ремни, декоративные молнии, объемные плечи и сложная геометрия кроя. Даже верхняя одежда здесь выглядит скорее как дизайнерский арт-объект, чем просто предмет гардероба. Бренд скорее относится к категории унисекс-джендер флуид дизайнерской моды, но если изучить модельный ряд, то можно увидеть, что у него больше женских вещей в коллекциях. Особенно часто его выбирают представители музыкальной индустрии, кей-поп и фэшн-сцены. А если посмотреть на представленные модели, становится понятно, почему выбор Тэхёна упал на шубу именно этого дизайнера. Какие они невозможно теплые, сияющие и бесконечно влюбленные в жизнь, музыку и друг в друга. Руки Чангука – это настоящее произведение искусства и отдельный вид эстетического удовольствия. Тэхён, управляющий армией бомбочками, и Чангук, наблюдающий за этим, такая милая и трогательная сцена, от которой просто невозможно не улыбнуться. Вышел новый влог на YouTube-канале Чу Санхуна «Сегодняшний Чу Санхун». В этом видео зашла речь о вирусном тренде Чангука, который буквально взорвал соцсети своими роликами на мотоцикле. Оказалось, что Чангук сейчас ищет человека, который мог бы профессионально и красиво поснимать его во время езды на мотоцикле. Узнав об этом, Чу Санхун, который очень тепло относится к Чангуку и называет его любимым младшим братом Куку, невероятно воодушевился. Чу Санхун заявил, что ради Чангука он готов пройти специальные экспресс-тренировки по видеосъемке. Но самый забавный момент – это выражение лица Санхуна. Он гордо подчеркнул: Чангук зовет не кого-то там во множественном числе, нас, он зовет конкретно меня. Соцсети заполняет новый мем Санхуна с этим выражением лица. Дойдет ли до Чангука новый мем? Аура Чангука без Тэхёна и с ним. BTS выпустит две официальные книги 15 сентября. BTS Lyrics Inside – подробный взгляд на смысл и истории, стоящие за текстами песен BTS, включая такие композиции, как Spring Day, Life Goes On и Yet to Come. BTS Recipe Book – кулинарная книга, вдохновленная эпохами альбомов BTS, с любимыми корейскими блюдами и рецептами. Обе книги предложат для фанатов новый способ стать ближе к BTS через их музыку, культуру и опыт.
Они и есть само дежавю, которое будет напоминать, что ты любишь их очень давно, задолго до первой встречи, с самого начала. Фанатка на концерте поделилась впечатлениями от встречи с мамой Чангука. Мама Чангука такая милая. Она была на концерте в Пусане и получила подарок от участников группы, прямо как фанаты. Посмотрите, какая она была милая и скромная с фанатами, когда они дарили ей подарки. То, как она с ними разговаривала, было так трогательно, а ее глаза и улыбка были как у Чангука, точная копия ее сына. Тема дня: как сильно Чангук обожает Тэхёна. BTS с огромным успехом провели концерт на главном стадионе Азиада в Пусане. Выступление транслировалось в прямом эфире не только для 110 тысяч зрителей на площадке, но и в 191 стране и регионе через глобальную фандомную платформу Weverse. Особенно стоит отметить, что 13 числа, в день годовщины дебюта, одновременно проводилась живая трансляция в кинотеатрах Live Viewing более чем в 80 странах мира, превратив концерт в поистине глобальный фестиваль. Под оглушительные возгласы BTS вышли на сцену, переполненные эмоциями от концерта в Пусане, который состоялся спустя 3 года и 8 месяцев. Участники обратились к залу с задорным приветствием, спросив, готовы ли зрители побегать как следует. Особенно трогательно прозвучали слова Чимина и Чангука, для которых Пусан – родной город. Выступать на концерте на родине – это как сон. В день рождения BTS мы покажем вам отличное шоу, которое станет незабываемым воспоминанием. Многообразная программа и сет-лист привели фанатов в неистовый восторг. Впервые были исполнены корейская версия Normal с 5-го студийного альбома Arirang и One More Night, вызвавшие взрывную реакцию. А во время новой песни Come Over зрители осветили стадион фонариками телефонов, создав глубокое, прочувствованное настроение. Блестяще сработал и уголок с рандомным воспроизведением песен. В первый день горячий отклик получили Пхальдагонсан, 8 провинций Кореи, с ярко выраженным диалектным рэпом, и Ма-Сити, часть текста которой переделали применительно к Пусану. На второй день, благодаря горячим овациям зрителей, группа дополнительно исполнила Magic Shop, доведя накал до предела. Впечатляло и оформление сцены под стать огромному стадиону. Во время Body to Body и Butter выстреливали мощные водяные пушки, даря освежающую прохладу, а хоровое исполнение народной песни «Ариран» наполнило стадион, создав грандиозное зрелище единения всех зрителей. В Idol около 50 танцоров вместе с группой устроили масштабное шествие по беговой дорожке стадиона, превратив в сцену все пространство арены. Ближе к завершению участники выразили искреннюю благодарность встречать день рождения на родине и петь вместе с вами в этот миг поистине значимо. Мы провели вместе 13 лет. Все это стало возможным только благодаря вам. Без вас мы бы не смогли продержаться все это долгое время. Мы тоже хотим заниматься музыкой вместе с фанатами еще очень долго. Мы никогда не забудем этот день. Пожалуйста, прочувствуйте и насладитесь этими драгоценными чувствами, которые существуют только здесь и сейчас. В ответ зрители хором спели поздравительную песню, а грандиозный фейерверк, вспыхнувший под финальную песню Into the Sun, великолепно увенчал фестиваль. BTS также проявили особую любовь к фанатам,
подготовив для зрителей, пришедших на юбилейный концерт, тщательно продуманные подарки, рукописные письма, солнцезащитные зонтики, твердые духи и полотенца для лица. При всесторонней поддержке Министерства государственного управления и безопасности, Министерства культуры, спорта и туризма, других правительственных ведомств, а также властей Пусана, полиции и пожарных служб, концерт в Пусане прошел безопасно. Теперь BTS переносят сцену в Европу и продолжают свое глобальное турне. Они планируют провести в общей сложности 10 концертов в 5 городах Европы, включая Испанию, Бельгию и Великобританию. Билеты на все эти концерты были распроданы задолго до начала, что в очередной раз подтвердило их прочнейшие позиции. Когда чувства стали со временем глубже. Испаноязычный модный инфлюенсер и автор, специализирующийся на мужской и унисекс-корейской моде, объясняет стиль Ви. Человек, который превратил классический стиль в нечто по-настоящему культовое, это Тэхён. Потому что очень немногие способны одновременно выглядеть как айдол и как миллионер из 70-х. Его стиль работает идеально, потому что он сочетает классическую моду с современными корейскими тенденциями. Он носит такие простые вещи, как брюки прямого кроя, свободные рубашки и кардиганы. Кажется, что он любит их независимо от повода. Кроме того, он часто использует природные, землистые оттенки, потому что прекрасно понимает, какая цветовая палитра ему подходит. Дело не только в работе стилистов, и не в том, что он соответствует распространенному корейскому стандарту внешности – высокий, светлокожий и стройный. Это тема для отдельного видео, потому что, если честно, она просто взрывает мне мозг. Возвращаясь к стилю Тэхёна, все в нем выглядит мягко, элегантно и непринужденно. Очень важный момент. Он никогда не пытается выглядеть моложе своего возраста, и именно это автоматически придает ему больше харизмы и весомости. Если вы хотите создать похожий образ, покупайте одежду на 1 размер больше, чем обычно. Но обязательно учитывайте пропорции своего тела. Еще один крайне важный совет. Линия плеч должна хорошо сидеть по фигуре, потому что стильная одежда не означает, что нужно выглядеть скованно или скучно. Как Тэхён расстегнул кофточку перед Чангуком. Считаю, что это провокация. Compose Coffee. Последние годы все больше популярных корейских ресторанов и известных сетей приходят на Тайвань. Теперь гурманам не нужно лететь за границу, чтобы попробовать самые популярные блюда Кореи. Это настоящее счастье. В этой подборке собраны самые новые корейские вкусности 2026 года, включая Compose Coffee, амбассадором которого является Ким Тэхён, очень популярный тост с сыром из железной сковороды, штандарт-бред и другое. Следуйте за нами по списку обязательных мест. Чангук усталый, но веселый. Сидит такое милое чудо.
Девушка, сделавшая Йентона, сейчас в центре хейта. Вот один из постов под ее стримами. Каждый день обнимать Тани во время прямых эфиров, в Дуаин и фантазировать – это еще ладно. Но самой быть ИФВ, скорее всего, перекупщиком-человеком, который достает билеты, билет, который изначально стоил 6 тысяч, она выторговала для фанатов и в итоге продала за 9 тысяч. Не хочу даже больше это комментировать. Она сказала, что внутри площадки пробежала через 2 сектора, чтобы отнести Тани Ким Тэхёну. Это был их главный год. Разбор образа Чонгука на втором концерте в Пусане. Футболка Acne Studios выполнена из хлопка с эффектом потертости и украшена принтом RS Cave. Модель имеет свободный крой, дизайн дополнен готическим принтом, логотипом и деталями из кристаллов. Колье Acne Studios состоит из тонких цепочек, карабина и подвески в виде открывашки от жестяной банки. Изготовлена из латуни с полированным серебристым покрытием. Бренд Acne Studios сочетает шведский минимализм с концептуальным искусством и фотографией. Название расшифровывается как Ambition to Create Novel Expressions – стремление создавать новые выражения. Джинсы Latue Atelier Crisis Crave Jeans в стиле гранж отличаются сильным эффектом состаривания, массивными потертостями и художественными прорезями по всей длине. Latue Atelier – вьетнамский бренд. Название Latue буквально переводится как «я» – это «я». Создает смелую одежду на стыке эстетики Y2K, гранжа и деконструктивизма. Визитная карточка – несовершенная романтика, которая выражается через экстремально рваный деним, многослойные топы из рваных тканей и грубую кожу. Перчатки Кика Костадинов на Fox Racing, спортивные перчатки из коллаборации дизайнерского бренда Кика Костадинов и культовой марки мотоэкипировки Fox Racing. Украшены фирменным логотипом Fox, голова лисы, и имеют перфорацию для вентиляции на ладонях. Чонгук – это не идол. Это напоминание, что если очень хотеть, если не спать, если не сдаваться, можно все. Даже остаться собой в мире, где каждое твое движение – это контент. Второе место. Это так интимно. Просто целуйтесь уже. Мне нравится эта тенденция Тэйкук. Первое место.
когда хотел опустить руку, но в последний момент вспомнил об одном тонком нюансе. Это конец. Желаю вам прекрасного дня и чудесного настроения.